Сегодня мы снимем и покажем, как мы катаемся на велосипеде. Мы по очереди будем бежать в пробежку, но мы еще, может быть, в этом видео мы покажем вам, как купать внутри. Так что перед просмотром этого видео поставь пальчик вверх, подпишись на наш канал, ну а мы начинаем. Попробуй успевать за тобой и заодно. Что такое? Кстати, друзья, у нас А сегодня вообще как-то не очень так уж и холодно, как было вчера. Да. Щоб ви знали, ми знімаємо на Настіній дачі, так що це зараз ми знімаємо. А потім пізніше ролики будуть в іншій, про моїх животних, а потім про Настіних. У нас Саши есть питомцы, у меня хомячок Джерри, а у Ани котик. Одна кошка Фиона, а второй Пепси. Ви зможете... Мы сможем еще спросить Вот, друзья, Аня садится и едет. Ой, блин, я в грязюку. Ань, только ты не спеши. Ань, я что так? Я могла идти. Камеру не включить. Друзья, смотрите. У меня хомячок. Ну, короче, мы когда придем на место, мы вам расскажем про наших питомцев и покажем их фотографии. Аня, у-ху! Ну да. Сейчас, друзья, мы Аню доженем. Я, друзья, честно стараюсь не трясти камеру. Ну, друзья, мы вам сейчас, когда приедем на место, раскроем секрет, что у нас вместо камеры. Аня, мы когда придем на место, тогда расскажем зрителям. Аня уже очень далеко, и она сейчас повернется. Ну, друзья, вы не переключайтесь. И сейчас я расскажу про моих животных. Так, первый это персик. Он такой... Почему же я его назвала персик? Первый причина. Это потому, что очень давно был год, я его... Тогда я была маленькой, и тогда я его назвала персик. Но он потом убежал. И заболел. Ну, он болел и потом втік. Громче говори намного. І потім він втік. Очень. А потом он втік. А зараз у мене другий персик. І я його назвала в честь мого старого. А ще друга причина, тому що він такого персикового оттенка. Возможно, я сюди вставлю несколько фотографий смешных с ним. Він у нас в умывальник залазив. Друзья, подождите! Подожди, друзья, давайте мы пойдем в какое-то другое место, потому что здесь очень сильный ветер. Очень, и ничего не слышно. Так, мы переходим в другое место. И, в общем-то, мы уже пришли в другое место. И мы сидим на этих ступеньках. Я его называла почему-то лавочкой. И хотела до сих пор назвать. И, в общем-то, сейчас я расскажу про персика, куда он залазил в смешные места. Я даже делала иногда с ним некую фотосессию. Да, я помню, когда я приходила к Ане в гости, персик постоянно он лизался, вот так мурлыкал. Очень он любит, когда гости приходят. Он, может, кто-то из вас знает, но когда кот или кошка поднимает хвост,
Они ко всем не поднимают хвоста обычно. Ну, ко мне персик он поднимает. Он не хвост. только к тебе, он ко всем гостям поднимает. Он начинает мурлыть, мазать Да. И, в общем-то, еще моя фотография там лежите такой, и я на нем положила гигантскую плюшевую собаку. В общем-то, я покажу. И следующий. Фиона, она полностью противоположная сторона персика. Да. Но все равно, когда никого не... Она очень трусливая и очень злая. Но зимой, например, принимать чужих, надо немножко мазаться, начиная просто мурлыкать. Ты лежишь, лягаешь спати, вона приходить, піднімає одіяло, отако лапкою. Потім я відкриваю одіяло, вона тобі залазить в клубочок і починає мурликати. Мурлыкать. А я И, в общем-то, еще один раз она, короче, гуляла за мной. Ну, думаю, кого я, вот ты знаешь, может, даже собаки с кем-то гуляют, я не знаю. В общем-то, с ногою, або коли руками до одеяла, ты так погуляешь, высовываешься за собой, и потом я дуже люблю гуляти. В общем-то, я так гуляла с Фионой, потом пошел в пес. Она его дуже не любит. Пусть он даже ее не трогает. Не могу обязательно. От шеи. От шеї. Именно. І, коротше, потім вона його швидко зігнала і прибігла. Вона вже опять піднімає одіяло, хоче залізти. Саме я повертаюсь на бік, щоб відкрити одіяло, вона швидко шух на те місце, там, де ми гуляли, типа далі гуляє зі мною. Друзья, но у меня теперь не котик, не собачка. У меня хомячок. Кстати, его зовут Джерри. Фоточка будет вот тут. Вот. Джерри, он сам по себе хомячок игривый. Первый день, когда мы его вот пошли, купили на базаре, он такое вытворял в банке. Это надо было просто видеть. Он танцевал там брейк-данс, хотел стать балериной. Пытался выбежать с баночки. И все такие говорили: ой, какой хороший хомячок, какой красивый. Он сам по себе белый, но у него на попке, такое, когда он более подрос, у него идет такое типа, как вам объяснить, серенькое уже. И у него такая серенькая полосочка. И, кстати, когда я пришла в гости к нему, я начала рассказывать, что типа я хомяк. Я твой родственник, я хомяк. И он вылез из домика и начал нюхать меня. Кстати, оце еще хотела вам рассказать. Джерри, он еще никого не видел. Я планирую его познакомить с Аниными котами. Ну, если выйдет его принести, конечно же. Если персик... Не съест его. Я буду стараться, что нет. Я буду пытаться держать его подальше. Друзья, слушайте, Джерри, он, когда мы ему дали яблочко, папа ел яблоко, сказал: Настя, дай Джерри яблочко. Ну, я Джерри дала яблочко. Он его грыз, а потом я ему, хотела его взять на ручки, а он, у меня ж рука пахла яблоком, и он попробовал мой палец на вкус, и папин тоже. Он, короче, вот так, он не очень сильно кусается, но он типа... Но все равно больно. Ну да. Друзья, а мы с вами прощаемся. И не забудьте подписаться на канал. Поставить пальчик вверх. И нажать на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Ведь они у нас выходят очень часто. Друзья, кстати, мы еще с Аней планируем много других роликов, которые никогда еще не делали. Так что подпишитесь, это обязательно, потому что наш канал вам поможет узнать про новых животных и поможет понять, как за ними ухаживать. Кстати, мы еще с Аней сегодня, может быть, снимем 5 ошибок при покупке котов и хомячков. Ну, друзья, мы прощаемся и пока. Всем удачи, всем Ой, подождите. Всем печенек, всем Блин! Всем печенек, всем кексиков и тортиков. Нет, всем
Всем И печенек. коньячков. Подождите. Всем печенек, всем добра, всем удачи и пока.